Меньше за два месяца застоится до чемпионата света по хоккею, который у Першиню будет принимать Беларусь. 20 тысяч замежных гостей, чья столица, прикладно четверть туристов, будет сустракать Брешина. И окрестуется до спортивного першинства. У областных центров высвятляли наши корреспонденты. нягледзячы на тое што галоўныя плошчы хакейных баталей размесцяцца ў мінску брест як заходнія вароты краіны мае эмісію дастойна сустрэць замежных спартсменаў турыстаў асабліва гэта важна ў год ганнасці на фінічную прамую выходзіць рэканструкцыя чыгуначнага вакзала на московскім боку работы завершаны на варшаўскім пакуль яшчэ ідуць до 1 мая аб'ект павінен быць полностью гатовы да сустрэчы шматлікіх турыстаў зручныя умовы ствараюцца і для тых хто будзе перасякаць мяжу на асабістым трансе ці аўтобусах спецыя Специалисты мыть не обещают. Термин мытного оформления кожных из болельщиков на пунктах пропуску зоме одну, максимум две хвилины. Уже запланировано выделение отдельных коридоров для прохождения болельщиков, которые будут прибывать на чемпионат и впоследствии бывать. Также будут обязательно усилены отделы оформления и контроля, которые осуществляют данный вид деятельности. Также предусмотрены варианты, когда необходимые виды контроля при перемещении туристических групп в автобусах и железнодорожных составах будут осуществляться уже в движении, то есть с минимальной задержкой на границе. При минимальном документообороте, то есть билет и для болельщика будет в большинстве случаев достаточно, чтобы пересечь границу. У полной хоккейной готовности и гандлевые объекты, перш за все размещенные у пограничных пунктах пропуску на чугуночных вокзалах Бреста и Барановичу, а так само пункты придорожного сервису. С другой половины минулого года обслуговывающий персонал выучая по спецкурсе английскую мову. Весь придорожный сервис имеет меню на двух языках. Сегодня совместно с банками по объектам придорожного сервиса вы в любом объекте можете рассчитаться по пластиковой карточке как внутренние платежные системы Белкар, так и виза и маэстро. Белорусская кухня она должна присутствовать, если это какой-то не специализированный объект японской или итальянской кухни. В обязательном порядке она должна присутствовать в меню и предлагаться посетителям. Основной проблемой для супрацовников Брестской крепости стал мовный барьер. У цитадели прогнозуется повышенный поток замежных туристов, а проводить экскурсии на английской мове с 27 науковых супрацовников может только один. У ГТЧАС час для их организованы специальные курсы. А кроме того, по допомогу администрация звернулась и до студентов Брестского университета имя Пушкина, которые могли бы на час чемпионату, когда не экскурсоводами, то перекладчиками. Хотелось бы, как вот на Олимпиадах, там говорят просто порыв энтузиастов. Мы тоже хотели бы и таких иметь наших помощников, но если не найдется, мы готовы рассматривать и вопросы оплаты по договорам подряда. Под час чемпионату экскурсии по Брызской крепости да помогут проводить и аудиогиды. До мая администрация мемориального комплекса закупит 12 таких прилад. А для того, как трапить сюда было простей, уже ведутся перамовы об установке на вокзалах города и пограничных переходах схем проезду. 1 мая или к 9 в в крайнем случае будет сделан подъезд, переход к главному входу в Брестскую крепость со стороны проспекта Машерова Перед чемпионата мира, возможно, движение автобусного микроавтобусов с железнодорожного вокзала к нам в Брестскую крепость. Татьяна Бултут, Александр Крывецкий, Александр Сивицкий, областные новины, Брест.